Так, выключаю. Включаю. Ставлю на третью чувствительность. Порог один. Пока на динамический ставлю. Сразу идет сигнал. Сделаю на статист. Сразу идет сигнал. Приятно. Но уводя в другую сторону, везде идет сигнал. Полтора метра прошли, два метра, три метра, везде идет сигнал. И так на любом месте, в любой ситуации. Без конца идет сигнал перехода на статический режим. Такое ощущение, что как будто везде. Хотя это местность заброшенная дорога в лесу. Что интересно, когда копаешь, что ничего нету. на динамическом режиме еще как-то более-менее что-то можно попытаться. Как только переходишь на статическую, начинается постоянное залипание. Я уже прошел метра три-четыре. не